Приветствую всех! Сегодня мы поговорим о более радикальном методе лечения, а именно о хирургии. Про хирургию многие думают, что лучше один раз отмучиться и избавиться от всех своих проблем. Ну и сейчас посмотрим, работает ли это с храпом и апноэ. Да, работает, но не так часто, как хотелось бы. Хирургическое лечение можно использовать только по определенным показаниям. Также оно уступает по эффективности СИПАП-аппарату. И, к сожалению, тут есть большой риск развития побочных эффектов. Но есть действительно ситуации, когда оно действительно становится хорошей альтернативой перечисленным раньше методам лечения и действительно навсегда избавляет от проблемы храпа и апноэ. К хирургии прибегают только в том случае, если есть конкретные анатомические причины, вызывающие храп. Обычно они выявляются лором при осмотре. К хирургии будут прибегать в том случае, если другие способы лечения храпа и апноэ не могут использоваться. Есть менее и более агрессивные методы лечения, их выбор зависит от того, какую анатомическую причину хотят устранить. К менее агрессивным относится увалектомия, когда под местной анестезией удаляют увеличенный язычок. Разумеется, если ваш язычок при осмотре нормального размера, то речь об использовании этого метода не идет. Следующая операция – это реконструкция носа. Здесь обычно исправляют искривление носовой перегородки, либо иссекают увеличенные на фоне ринита носовые раковины. Этот вид лечения крайне редко приводит к излечению апноэ. Однако за счет облегчения заложенности носа может улучшить общее самочувствие и ту же самую реакцию на использование назальной маски для СИПАП. Следующий вариант оперативного лечения – это использование небных имплантов. Этот вариант хирургического лечения, наверное, заслуживает большего внимания для лечения храпа и апноэ. К примеру, система Pillars состоит из 3 сетчатых имплантов размером около 2 мм. Они устанавливаются под местной анестезией через мягкое небо. Примерно через пару месяцев организм начинает реагировать на присутствие имплантов и формирует фиброзную ткань в области их установки. Благодаря этому небо становится более жестким, что предотвращает его вибрационные движения. Вся эта процедура занимает не больше получаса. По результатам исследований, около 70% пациентов отмечали удовлетворенность при использовании таких имплантов. Они хорошо действовали как в отношении храпа, так и в отношении апноэ, уменьшая дневную сонливость в том числе, ну и другие симптомы. Но, конечно, были исследования, где этот показатель был ниже. Это зависит от того, были ли учтены все показания к использованию этого метода. А показания здесь такие: храп без остановок дыхания во сне, апноэ легкой и умеренной степени тяжести. А вот в отношении имплантов для использования у людей с избыточным весом либо с тяжелой степенью апноэ до сих пор ведутся исследования и споры. И теперь следующий вариант лечения – это удаление аденоидов или увеличенных миндалин. Здесь результаты были очень эффективны при устранении храпа и апноэ у детей. А вот у взрослых результаты были гораздо похуже, потому что, как правило, храп возникал все-таки по другой причине. А увеличенные миндалины либо аденоиды только его усугубляли. И вот теперь мы дошли до более глобальных хирургических вмешательств. Они используются крайне редко из-за непредсказуемости эффекта и еще большего риска побочных эффектов. Поэтому если вам предлагают такие операции, то лучше много раз подумать и перед этим попробовать другие методы лечения храпа и апноэ. Это операции по одновременному удалению миндалин, язычка, заднего края неба, переориентации передней и задней дужек миндалин. Сама операция затрагивает большую часть ротовой полости, а еще сложнее это реабилитационный период после нее. Также есть операции, затрагивающие костные структуры. Есть хирургия основания языка с целью уменьшения его массы и объема для увеличения проходимости дыхательных путей. Следующий вариант – это радиочастотная абляция. Подается с помощью специального электрода маломощный электрический ток, который коагулирует ткани мягкого неба и основания языка. Эта процедура может проводиться в клиниках под местной анестезией, но, как правило, для достижения хоть какого-то эффекта требуется многократное ее повторение. К сожалению, пока хирургия может помочь при храпе и апноэ далеко не всегда, но хорошо, что есть другие эффективные методы лечения. Мы продолжим разговор о методах лечения в следующем видео.